Флю Сильверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю. Ой, зря он это сделал. Кадыров просто стреляет себе в ногу, в руку, не знаю, возможно, даже и в голову вот этим вот своим решением показать видео, которое просто вчера взорвало весь интернет. И многие пользователи говорят, что не верят Кадырову, потому что на этих кадрах не его сын, как заявляет сам Кадыров. Вот мы сегодня с вами попробуем разобраться, его ли там сын или не его там сын. Ну и самое главное, а зачем вообще появилось это видео в интернете? Ведь раньше не выкладывалось ничего нового, свежего об Адаме, а тут на тебе, кто потребовал публикацию такого видео, возможно, даже сам Кремль. Друзья мои, это мой подкаст «Главная тема». Меня зовут Алексей Душка, я журналист. Поехали разбираться. Ну и давайте начнем, наверное, с самого просмотра этого видео, потому что к нему очень много вопросов. Давайте я сначала покажу вам его, вы оцените, а потом будем о нем общаться. Так вот, запускаю это видео у себя. Позавчера вечером публиковал на официальной странице в Телеграме сам Кадыров. Смотрим. Вот он общается со своим братом, товарищем, другом. Сидят они за столом. И тут вдруг неожиданно, откуда ни возьмись, заходит Адам Кадыров, здоровается со всеми, встал, чтобы его сняли в полный рост, смотрим, да, теперь он садится, и дальше происходит самое важное и интересное. Давайте же разбирать, что же самого важного и интересного там происходит. Во-первых, давайте обратим внимание на поведение вот этого персонажа. Будем пока его называть так. Я, честно говоря, вот не могу разобраться. Возможно, к концу видео мы с вами вместе придем к какому-то ответу. Адам Кадыров это или не Адам Кадыров, двойник это или, возможно, вообще сгенерированное изображение. Смотрите, обратим внимание в первую очередь на поведение этого персонажа. Так вот, что такое Адам Кадыров? Адам Кадыров это понты, это я ща, короче, порешаю. Ну такой сын главного бандита, понимаете? Тот, кому разрешено все. А теперь давайте посмотрим на это видео, как себя на нем ведет Адам Кадыров. Застенчивый паренек. Смотрите, как он встал. Не хватает, знаете, только вот, мне лично не хватает только вот стульчика. Он на него должен встать и рассказать стишок. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. По-другому вспомним, что творил Кадыров младший. Он позволял себе избивать людей. Он позволял себе избивать одногодок, то есть детей фактически. В то время ему было 16 лет. Он позволял в свои 16 или 17 лет ездить на Мерседесе, стрелять из пистолета в воздух и кричать разные там политические лозунги. При этом он сидит за столом, где сидит куча боевых офицеров, которые принимали участие еще в Первой и Второй чеченских войнах, и он им что-то там рассказывал и диктовал. Это, мягко говоря, я вам скажу, такой себе, знаете, образ создан паренька, который может все. Здесь он застенчивый, улыбчивый паренек такой, знаете. Это уже 1 балл на версию того, что это не настоящий Адам Кадыров. Следующий вариант. Видео показушное, понятно. По-другому никак бы не сняли. Нужно, вот смотрите, Адам встал, да, его показали в полный рост, что он живой, здоровый персонаж. Этот, опять же. К этому даже никаких претензий нет, потому что, такая себе слабенькая у них режиссура, скажем так. Но смотрите, что происходит дальше. Я это вчера видео обговаривал с одним парнем, он из Чечни, и он рассказывает, что Адам, то есть сын главы Чечни, никогда бы так не поздоровался даже со своим дядей, с которым вот сидят они там пьют чай. Вот это вот третий человек, который там находится, забыл, как его зовут, никогда бы так не поздоровался. Да, есть уважение к старшим, но есть уважение к старшим по возрасту, но Адам по своему положению выше. И уважение должен был проявлять вот этот вот как раз их родственник. Если это не так, если мы о чем-то не так говорили с моим знакомым из Чечни, возможно, вы меня исправите в комментариях. Возможно, действительно, возраст важнее положения. Но мне кажется почему-то, что это правда. И вот эта вот застенчивость Адама, он еле протягивает там левой рукой, что-то обнимается. Нет, по-братски надо все делать. Дружбан, здорово. Мне реально так вчера написал вот этот человек из Чечни. Он чеченец,
но сейчас живет в Украине по понятным причинам. Он говорит, что нужно все делать по-братски. Нет вот этого всего по-братски. Значит, это чужой человек. Чужого человека не подпускают так близко. Теперь следующий вариант. Давайте посмотрим сравним две фотографии. Вот я достал фотографию. Адам Кадыров, правда, он тут без бороды, чуть моложе, но буквально сколько тут ему? На год он тут моложе. И давайте просто сравним профиль одного и второго человека, потому что в анфас очень тяжело сравнивать, картинка размыта, а вот профиль, давайте посмотрим. Во-первых, разрез глаз. Раз. Я бы сказал, что все-таки не очень похож разрез глаз у этих людей, но, возможно, плохое видео. Хорошо, спишем на это. Второй момент. Подбородок. А вот это уже, друзья мои, это уже пластическая операция должна быть, чтобы изменить как-то подбородок. Возможно, я не знаю, я видел, как люди меняются, когда они худеют, но вот чтобы менялся подбородок, у меня все-таки какие-то сомнения есть. Возможно, конечно, крепыш Адам Кадыров за сколько? 16 числа была авария, сейчас 12, сегодня мы записываем видео, почти месяц, и за этот месяц он так похудел жестко. Ну, реально, сколько он там весил? Больше, наверное, 100 килограмм, а сейчас, ну, так, килограмм 20-30 он скинул. Ну, возможно, если он лежал в больнице, если он ничего не ел, если он был только на каких-то там специальных препаратах, возможно, как-то вот это вот все и похуделось у него, куда-то это все делось. Тут, наверное, больше вопрос к тем людям, которые худели так экстремально. Меняется ли так лицо? Конечно, лицо меняется, когда ты худеешь, там появляются какие-то впадинки, но если у тебя есть вот такой вот, назовем это, волевой подбородок, куда он девается? Это же не жир. Он же не может просто куда-то там просто пропасть. Теперь смотрите следующее. Нос. Многие, я читал в интернете, что многие обращали внимание на нос. Но тут, смотрите, тоже может быть момент. На одном у него нос без горбинки, на втором такой орлиный, хороший такой нос, замечательный. Тут сейчас вопрос не о красоте. Кому-то нравится такой нос, кому-то другой нос. Тут вопрос в том, что после аварии мог бы быть удар, не знаю, подушки или удар Адама об лобовое стекло, чтобы нос был сломан и вот так вот его восстановили. Но, опять же, нюанс. Если бы нос восстанавливали, если бы он был сломан, то, видимо, должны быть какие-то следы операции. Или просто со сломанным носом человек пришел, ну, вот так сломаться нос может, не может. Наверное, вопрос к бойцам смешанных единоборств и боксерам. Вот вы видели, как ломаются носы. Ломается ли нос вот так вот, как вот мы видим сейчас у Адама разницу на одной фотографии и на стоп-кадре этого видео. Еще очень важный момент. Меня вот смущает все-таки режиссура вот этого вот ролика. Потому что сидят люди, тарелки пустые, красиво поставлены в кадр. Знаете, как специально выставлялись в кадр напитки, как будто это кто-то там реклама, и это называется product placement, когда за это еще доплачивают в кино, знаете, в телепрограммах. Ну, тут понятно просто, что кто-то выставлял их, чтобы это было в кадре все красиво. И вот по режиссуре мне еще очень напрягает тот момент, что они сидят, пьют чай, а у них пустые тарелки. То есть, ну, понятно, что накрыли специально стол, запустили специально этого персонажа, который зашел, который там всем поблагодарил, который бате дал кулачок. Вопрос, вообще ли так здоровается сын с отцом, ну, я имею в виду Кадыров с Кадыровым. Но важные слова сказал Кадыров на самом видео. Он сказал: «И воскресший там что-то там, т-т-т-т-т-т». Вот послушайте, вот это вот есть фраза. Вот. Воскресший. Ладно. И следующая важная фраза. Кадыров специально заявляет, что это 10 февраля, то есть сняли и выложили его через день, получается. Нет, все правильно, в этот же день и выложили. Это уже мы записываем через день, получается. И конкретное время, там сколько там, 19:55. Еще раз слушаем, вот. Там 10 февраля было, да? 10 февраля, 19:55. Зачем все это говорится? Зачем все это публикуется? Это публикуется, потому что поползли слухи по Чечне, и это мне подтверждал человек, который связан с оппозиционными, скажем так, лидерами Чечни. Он говорит, что в Чечне уже люди, которые поддерживают самого Кадырова, но недовольны или хотят занять его место, или хотят большую долю в том, что распределяет Кадыров между ними, когда получает деньги из Кремля.
И вот они уже начали задавать вопрос, так а что там с этим Адамом? Во-первых, его очень многие не любят. И это не скрывают в кулуарах, когда обговаривают. Кадырову, конечно, это никто прямо не заявляет, потому что это любимый сын Кадырова, и можно напороться, скажем так, на нехорошие последствия. Но в кулуарах его не любят. Даже те, кто очень приближен к особе императора, назовем это так, Чечни. Если его не любят, то ему желают, сами понимаете, чего. И начался разбор. А где же твой сын? А ты же хочешь его поставить на престол после себя, потому что с самим Кадыровым тоже не очень все хорошо. Мы это уже разбирали в предыдущем видео, там, где мы говорили, что есть видео о том, как они снимали и пытались режиссировать этот вот разговор между Кадыровым и прокурором Чечни, и там все очень плохо. Кадырова показывают всего по 2-3 секунды, и в конце он пытается сжать руку, а у него на глазах просто видна эта боль. То есть все-таки я считаю, что, наверное, это какой-то подставной персонаж. Не буду, я не специалист в черепах, не разбираюсь в них, но все-таки есть ощущение, что это какой-то подставной персонаж, потому что он ведет себя очень неестественно. Ну или очень плохая режиссура. Поэтому, друзья, мне просто интересно ваше мнение. Вот вы как вы считаете, это настоящий Адам Кадыров? Если не настоящий, то, видимо, все-таки у Кадырова старшего очень-очень серьезные проблемы с властью в самой Чечне. Но я думаю, что мы в ближайшее время убедимся в том, настоящий этот Кадыров или не настоящий, и что с самим младшим Адамом узнаем уже, я думаю, в ближайшую, наверное, неделю. Если его показали раз, то его должны показать не только на чаепитии в семье, его должны вывести в свет. И когда его представят на осмотр перед всеми вот этими боевыми генералами, вот этими всеми людьми, которые хотят занять пост или перераспределить влияние в самой Чечне, вот тогда и будет понятно, потерял ли Кадыров власть. Но я думаю, что все к этому идет. Друзья мои, это был мой подкаст «Главная тема». Меня зовут Алексей Душка. Надеюсь, что еще увидимся. А вы поставьте лайк этому видео, если оно вам понравилось, и прокомментируйте, как вы считаете, что же на самом деле происходит в Чечне.